Привет, друзья! Сегодня, наконец, свершится торжественный ввод в эксплуатацию этого чуда техники и испытания. Надеюсь, ничего мне не оторвет при этом. Но это чуть позже. А пока сделаю вот что. Просверлил вот этот обрезочек в двух местах. Рассверлю дальше эти отверстия на 12. После распилю их каждое пополам и отделю. И получится у меня вот такие вот полушайбы. Извините, я не левша. Вот так она будет лучше. Еще пару штрихов. Вот эту штукенцию я заточу под шестигранник. Теперь вот так она вставляется в эту головку. Сейчас сделаю для нее крепление. И надо бежать в магазин. Заказала самый дешевый бомжовский шуруповерт. Так как никакого другого привода лучше я не нашел. Сделал я крепление. Пока, правда, не стал отрезать вторую проушину. Пусть будет. Но я думаю, она вообще, в принципе, не нужна. Крепление надежное. Вернулся я уже из магазина с дешевым шуруповертом. За косарь ничего мне не получилось. Пришлось взять за 1400. Тот, который за 1000, находится в Москве. И из Москвы идет 2 недели. 2 недели с Москвы до Ярославля. За это время можно раком доползти. Вот, блин. И эту службу доставки основал наш земляк Иван Сусанин. Ну, с другой стороны, я не расстроился. Зато я купил вот такую вот штуку отечественного производства. О, смоленский инструмент. Тяжелая зараза. Наверное, из железа сделано. Может, крепкий. Сейчас сразу попробуем, работает ли она. Провода, в отличие от китайских, здесь аж 4 метра. Так, докуда бы дотянуться. Отлично регулируется обороты. То, что надо. И жалко мне стало разбирать такой замечательный инструмент. Надо будет сделать, чтобы он крепился на станке целиком, чтобы в случае чего можно было его использовать по прямому назначению. Столкнулся с неожиданной проблемой. Шуруповерт здесь не 2, не 1,5, а четко напротив ручки. И при вращении ручка задевает за руку. Это неприятно. И может выйти боком во время точения. Надо переносить куда-то в другое место.
так все вроде ничего. Что-то ничего не приходит в голову. Черт с ним. Переходим к испытанию. Для начала, как я и собирался ранее, сточу с этой гайки вот это вот место. Попробую, по крайней мере, сточить. Ну что, приступим? Страшно, аж жуть. Стоп, в розетку надо включить. Ух ты. Треба подтянуть ремешок. Секундочку. Ну что, еще одна попытка. Нет, что-то я ждал другого. Может, надо резец поточить? Я без понятия, как это делать. Ну, сейчас что-нибудь попробую. Так поточил немного. Правильно, неправильно. Не знаю. Может быть, лучше будет. Попытка. Номер, не знаю уже какая.
Оказывается, не такое уж и простое дело. Особенно вращать непрерывно эту вот вещь одной рукой не получается. Так что закончу я без съемки. Ну вот, такой вот получается результат. Не совсем, может быть, то, что хотелось. Много есть косяков. Но есть над чем работать. К тому же эта вот чугунная гайка, я думал, она будет наоборот пилиться хорошо. Она что-то не желает этого делать. Такая вот штука. Ну вот он, первый блин. Насколько он комом, судите сами. Мне вроде нравится. Совсем другой вид. Вместо стружки имеется серый порошок. На этом все. Всех с Новым годом. Мне в этот Новый год посчастливится развозить пострадавших от петард и алкоголя по специализированным учреждениям. Желаю вам по работе со мной не встречаться. Пока.